Доброе утро. Наше вот утро вот такое чудесное. Мы на озере. Сейчас накачаем лодки и будем пробовать ловить зубастую красавицу. У нас сегодня необычный выезд. Буханка наша в ремонте. Время 4:15. Пьем чай, качаем лодки и отправляемся на рыбу. Активно качаем лодки, собираем весла. Я не очень уверен, что получится что-то наснимать прям путного, но я буду очень стараться. Выдвигаемся. Очень много сегодня комаров. Это даже непривычно. Ребята забрали у меня все путные приманки, поэтому приходится ловить на то, что есть.
Если кому интересно, у меня один спиннинг Сибир, 1,80 м с тестом от 0 до 8 грамм. И спиннинг Shimano, длина 2,10, тест от 1 до 11. У меня, к сожалению, отсутствует опыт съемки подобных видео, поэтому первая поклевка у меня прошла. Включил уже в самом конце камеру. Вот такой вот окушок. Замечательный. Очень здорово. Очень много сетей на этом озере. Спиннинг кидать практически некуда. Здесь сейчас еще не успели наставить, но обычно прям забито со сетями. Восход, конечно, красивейший. Время у нас 15 минут 6. В данный момент 3 поклевки в общей сложности. Но это только начало. Вот еще один окушок. Небольшой, но приятный. 7 часов утра. Лов небольшой. Погода чудесная. Красота. Все у нас очень грустненько. 6:30. Так больше ничего толком не клевало. Погода портится, поднялся ветер. Налетели тучи. Похоже, скоро будем собираться домой. Пока что плывем к берегу. Сейчас переждем, передохнем, посмотрим. Может быть, снова спустимся на воду. Может, домой поедем. Подгребают последние участники нашей группы. Андрей, как всегда, лежит, ничего не делает. Ну, это нормально, все к этому уже привыкли. Да, что делать? Вы сломали? О. Взял его пачком.
Так, давай. Ноги. Сушим лодки, собираем барахлишко. Наверное, поедем домой.